Друзья, еще один Nissan. Смотрим. Сняли обшивку багажника. Извиняюсь за шум автомобилей, которые проезжают мимо. Это лампочка подсветки номера. То есть ее достаточно, чтобы она не болталась, просто немножко выкрутить, но не до конца, и она не будет вам больше досаждать. Я надеюсь. По крайней мере, у меня так. Все. Вот такое отличие заметил. То есть это у нас с вами 2-литровый идет, и на моторчике заднего стекла нету защитного кожуха, вот здесь такой должен быть, вот. Соответственно, поэтому это у нас 2-литровый Nissan. Вот эта задняя часть. И вот она. Если у кого такие звуки есть. Еще можно вот наклеить с внутренней стороны данной панели, которая прилегает к крышке задней багажника нашего, вот такой вот мягкий материал. Соответственно, он будет пружинить и никакого звука издавать не будет. Поэтому, кому было видео интересно, подписываемся, ставим лайк. Всем удачи, всем пока.